Ну, психически нездоровым человеком может считаться, да, человек, у которого присутствуют симптомы, которые не присутствуют, ну, скажем так, у нас с вами, да? Это бредовые идеи, это галлюцинации, это психомоторное возбуждение, это нарушение сознания. Что же может быть? Но не сейчас. Но да? не одновременно, да? да. Это, это расстройство настроения, да? То есть плюс симптомы. Если присутствуют плюс симптомы, как предовые идеи галлюцинации психомоторное возбуждение этот человек все-таки имеет право называться психотиком то есть да, я но человек может иметь предовые идеи галлюцинации при этом не быть опасным для себя и окружающих бывают хронические галлюцинозы, с которыми пациенты живут годами или предовые идеи как ходят тоже очень многие по Майдану и там раздают бумаги о том что футболисты убивают кстати, детей да с этими идеями живет уже 20 лет, наверное, или 10. И кроме желания поделиться ими с кем-то, вот другой опасности не представляет. Также и гипоманиакальные состояния. Она себя танцует и танцует. Да? Бывают, конечно, состояния выраженного маниакального возбуждения, когда пациент уже начинает быть опасным, да? когда начинается агрессия и все. То есть тут все зависит от степени да? и от поведения человека. То есть бабушка нездорова. У ну, Но... меня такое склалось впечатление, что я бы не выкликала до этой женщины. Но она нагружала, так бы говорить, людей, которые Вы персонала пере... было тому, думаю, на себя. Да, и... Охрана и хочет и ругаться с ними. Я Охрана хочет пример. ругаться. А, Сложно а, в этом смысле. Ко мне а, подвели боль... ну, больного достаточно ярко. Его голоса сообщили, что срочно нужно ехать на Майдан. Он из Днепропетровской области приехал. И вот очень радостно хотел со всеми поделиться. Но в процессе ну, 15-минутной беседы его можно было переключить на то, что все-таки стоит позвонить жене, предупредить, где он. Мы дозвонились, созвонились с женой, и он поехал назад. То есть все-таки, несмотря на то, что это очень психотическое состояние, но оно все равно немножко коррегируемо. Поэтому ну, в этих рамках... Понимание того, на что ты можешь повлиять, на это и попробовать повлиять. Если не получается, тогда уже такая.